Всем привет! Сегодня мы поговорим о том, пардон, вот об этом как раз мы и поговорим. Как нужно реагировать во Франции, если вы чихнули перед кем-то или кто-то чихнул перед вами. Так вот, если вы чихнули и в этот момент вы говорили с каким-то человеком, то просто скажите «пардон», «пардон», как я это сделала в начале видео. Если кто-то чихнул перед вами, и вы хорошо знаете этого человека, вы с ним на «ты», вы можете сказать «à tes souhaits», «à tes souhaits». Если вы с ним на «вы», то скажите «à vos souhaits», «à vos souhaits». Если вы с ним близко не знакомы, то просто ничего не говорите и сделайте вид, что ничего не произошло. Ну а чихнуть по-французски это éternuer, глагол éternuer, чихать. Подписывайтесь на аккаунт школы École Quoi Quoi, в сторис я рассказываю еще больше о Франции.